Дослушайте молитву до конца и получите помощь от Богородицы «Нерушимая стена», которая поможет уберечь ваш дом от бедствий и болезней, укреплению семейного счастья и благополучия. В комментариях пишите имена, за кого помолиться, и свои прошения. Избранная всех родов Божьей Матери Царица, перед пречистым ее образом, нерушимая стену именуемым, благодарственная хвалебная песня приносим Ти, благодатная, Ты же, яко имущая силу непостижимую и любовь несказанную, от всех бед и скорбей сохрани, да зовем Ти. Радуйся, Богородице, стену нерушимая, заступница наша и утешение. Ангел-предстатель, послан бысь от Бога к тебе, пречистая, благовестите тебе радость всемирную, яко зачнеши от Духа Свята во утробе твоей Бога Слово, Спасителю мира. Мы же, ведущие исполнение сего благовещения, веруем, яко Господь тебе преблагословенное, и истинную нерушимую, и ограждение нас от всякого греха, бед и напастей. Сего ради ублажаем тебя, Богородице, и радостно вопием. Радуйся, яко Господь с тобою, и тобою с нами. Радуйся, яко в Кане Галилейсти, предстательницу к Сыну Твоему, о людях явилась еси. Радуйся, яко омофором Твоим, ширше облако покрываешь и верных. Радуйся, яко лентием Твоим слезы страждущих отираешь. Радуйся, яко возведешь руцы Твои в ограждение нас от всякие скверны. Радуйся, яко по глаголу Твоему ныне и присно ублажися. Радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Провидящие пророцы, умные о часа своими, благодатное явление Твое, Рождество во плоти, от Тебе Сына Божьего произвестиша, да все сбытия пророческих вещаний познавши, благовейно взывают к Богу. Аллилуйя! Разум благопросвещен имущий, Иаков, Моисей, Давид и других множество о слове всех видениях, сонных чудное рождение Твое и тайну преснодевства Твоего изобразиша. Мы же всю силу пророческих вещаний разуметь и не могуще, из глубины верующих сердец наших с любовью воспеваем Тебе. Радуйся, лестница высокая, землю с небом совокупшая. Радуйся, Бога на земле явшаяся, в чреве Твоем понесшая, и яко неопалимая купина, нетленною пребывающая. Радуйся, светоносный облаче, из него же владыка, и яко дождь на руно, на землю сниде. Радуйся, яко живоносный источник, алчбу и жажду, вечная правды в людях возгревающая. Радуйся, Христа, манну жизни, во чрево свое вместившее, и души наши хлебом бессмертия насыщающая. Радуйся, чудный жезле, цветами добродетелей верных украшающая. Радуйся, Богородице, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Сила Вышня осени тя пречистая, соделавши тя Матерью Господа, и по Рождестве Твоем обильно пребывает в Тебе, Богомати, радующийся такому Божьему благоизволению, к Тебе бывшему, все восхваляющий Спасителя мира, вопием Ему радостно, Аллилуйя! Имущий в себе обильно благодать Божью, Ты пренепорочная, все житие Твое отдала еси благим попечением о Сыне Твоем и Господе, все глаголы Его соблюдающие в сердце Своем. Мы же грешные, скорбное житие Твое на земле вспоминающе, глаголем Тебе похвалы таковая. Радуйся, Владыко Вселенная, во убозем вертепе родившая, радуйся, во Египет от беззаконного Ирода, сыном с Твоим бежавшая, радуйся,
отрока сына своего, с великою скорбью в Иерусалиме, в дни Пасхи искавшая. Радуйся, ненависть и зависть к сыну твоему, от врагов его скорбным сердцем созерцавшая. Радуйся, материнским сердцем, распинавшему еме, кегда крестное страдание и смерть его на кресте созерцала еси. Радуйся, во Иоанне Богослове, сына себе по глаголу Иисуса обретшая. Радуйся, Богородице, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Бурю нашествия иноплеменников, многократно испытуема страна наша российская, и же тяжелых испытаний отцы наши взываху, о помощи к Пресвятой Деве Богородице, табо яко стена нерушимая, своим предстательством у престола Сына Своего и Бога, благодатно ниспослает силу свою, и надеждою на помощь Богоматери, люди русские изгоняют полчища вражеские от пределов российских, сего ради восхваляюще Богоматерь, радостно воспеваем Господу. Аллилуйя! Слышит и знает весь мир, яко Пресвятая Богородица возжигает в сердцах русских людей мужество и силу на подвиги и защиту Отечества, буримое от иноплеменников, подает и помощь свою благодатную, посылает всему воинству русскому, исповедующий такую веру, наше чудесное заступление Царицы Небесной во дни бранных нашествий на землю нашу, так и воспеваем благодатней. Радуйся, народу русскому на врагов поможение. Радуйся, земли нашей на изгнание иноплеменников благодатное подкрепление. Радуйся, вождей воинства русского тайное вразумление и умудрение. Радуйся, ненавистников рода человеческого посрамление. Радуйся, пламень вражды, разжигающий грозное наказательнице. Радуйся, всех пекущихся о мире, всего мира, необоримое помощниче. Радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Боготечна звезда явилась иси, пресноблаженная, всем блуждающим во тьме страстей и пороков, твоим бы вразумлением множество и тяжких грешников от беззаконных дел отвращаются и к Богу с покаянием прибегают, вопиющему. Аллилуйя! Видящий премилосердная владычица, гибель душ многих, во влаге с греха и скверны сатаною исхищенных, о неизреченной любви к роду человеческому, предваряет их на помощь, от пути гибельного отвращает и на путь спасения наставляет, радующий с дивного милосердию Царицы Небесные, все вернее так углаголят. Радуйся, путь спасения всем нам показующая, радуйся, гордости и гневу сердцам нашим владеть и возбраняющая, радуйся, чревоугодникам и пьяницам строгое вразумление, радуйся, ленивым и безвольным крепкое побуждение, радуйся, живущих блудно к покаянию приводящая, радуйся, грешников к тебе, с верою прибегающих, скорое исправление, радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Проповедница выше чудес, от твоих икон явленных, благочестивые отцы наши, бою Богородице, спасение и от бед и напасти избавленные, тем же благодаряще Бога, таковую благую заступницу рода человеческому даровше, все немолчные усты воспевают ему «Аллилуйя!» Воссия свет неизреченная твоей благости благословенная, всем скорбящим, плачущим, всем нам во искушении сущим, ибо через наши слезные молитвы даруется нам тобою, Богородице, чудесное от бед избавление.
о баче, не имеющие словес достойных восхвалять и тя, за милости Твоей ко всем грешными усты вослицаем ти, во умилении тако. Радуйся, скорби и слезы наши в радость претворяющая, радуйся, изнемогающим во искушениях милосердное помощниче, радуйся, домы наши от огня и иных разрушений спасающая, радуйся, о тати и злых людей, верное ограждающая, радуйся, клеветы и козни врагов наших разрушающая, радуйся, страх смерти и внезапной кончины в душах наших побеждающая. Радуйся, Богородице, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Хотя всемилостивый Господь, явите свою божественную любовь к нам недостойным, дарова нам Твою, Богоматерь, икону, стену нерушимую, именуемую, да видящие чудеса от святые иконы, бывшие все люди, с верою и надеждою на чудодейственную Твою помощь, со умилением взывают источнику чудес Господу. Аллилуйя! Новое свидетельство, присущее всегда Тебе, Пречистая, благодать и чудесная сила, показа нам Создатель, егда дивный образ Твой на алтарной стороне древнего Софийского собора в ограде Киева изображенный, 9 столетий неврежден сохрани, полчище попоганных врагов веры православия, не дерзнувшее повредить и образ сей благодатный, силою Твоей охраняемый, воистину и нам, грешным и скорбным, стеною нерушимой является святая икона сия, всем верным внушающая возглашать и Тебе. Радуйся, облеченная в хитон, сияющим светом небесным, радуйся, воздеянием рук Твоих пречистых, непрестанную молитву о всем мире являющая. Радуйся, яко честного образа Твоего, долгота веков не повреди. Радуйся, яко образ сей, и по нашествии силы вражей во вслей лепоте пребывает. Радуйся, яко образом сим, сердце молящихся благовейно умиляется. Радуйся, яко благодатная сила, всему образу присущая, бесы устрашает. Радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Странно есть неверующим слышати, яко ты, Богомати, о младенцах особое попечение имаши. Мы же, воспоминающие слово Господа нашего рекшего, оставьте детей, приходите ко мне, таковых бы Царствие Божие, с твердою верою исповедаем, яко ты, Пресвятая Дева, своей любовью охраняющий младенцев и их матерей, вопием Сыну Твоему. Аллилуйя! Всем сердцем своим, Царица мира, всякое Божие создание, любящее, и всех к Сыну Твоему молитве возносивший, яко Мати по плодости Сына Божия, Ты не тесно вмещаешь в душе Твоей скорби и к труды матерей. Сего ради, яко Матери Богу Младенца Иисуса, воспеваем Ти тако. Радуйся, верное помощниче и прибежище матерей деторождающих. Радуйся, о крови и крепости младенцев. Радуйся, материнские скорби утоляющая. Радуйся, всяк возраст младенческий сохраняющая. Радуйся, благочестивых матерей, воспитание детей благая наставнице. Радуйся, младенцев беспомощных в болезни целительнице. Радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Всякое естество ангельское, человеческое воспевает преснодевственную чистоту Твою, пренепорочное. Сего ради почитаем Тя, яко неусыпную попечительницу непорочности дев, чистоты вдовиц, целомудрия юношей,
и всяк возраст людей вверяем Тебе, да сохранишь их святости, воспевающих Сына Твоему. Аллилуйя! Ведь Иису и мудрство они не могут в сердце своем вместить и истину Твою, Богородица Преснодевства. Мы же верующие силу непостижимой тайны с благоговением восхваляем Теосице. Радуйся, яко красное и светлое доброты Твоей возжелала жених краснейших паче всех ценов человеческих. Радуйся, яко сей жених девство и рождество в Тебе сочета. Радуйся, премудрая наставница непорочного девства. Радуйся, вдовиц благочестивых, в безбрачии соблюдающая. Радуйся, чистых дев и вдовиц, работать его славу Христа, во благо ближних наставляющая. Радуйся, всем могущим сие, вместите на пути целомудрие с поспешествующая. Радуйся, Богородице, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Спасти хотящие люди своя от падения греховных Ты, Владычице, неусыпно святость честного брака охраняющий и пребывающим в братце, указующий хранить и заповеди Господни, дети своя по Богу воспитати и к делу милосердия приучати, благодаряще Бога, даровавшего нам такую мудрую наставницу, от всего сердца поем Богу «Аллилуйя!» Стена еси и хранительница христианских семейств благочестивых, Пресвятая Деву, верующим мудро наставляешь брачную жизнь, яко иго благое примати, и верность друг другу до кончины храните. Сего ради и мы, радующиеся Твоему попечению, о добрем христианстве супружестве, так с умилением Тебе глаголем. Радуйся, честный брак благословляющая, радуйся, по учению Христа и апостола жить и супругов наставляющая, радуйся, живущим в супружестве любовь и единомыслие в сердца влагающая, радуйся, семейные узы охраняющая, радуйся, благая попечительница домашней церкви. Радуйся, грозная обличительница нарушителей супружеской верности. Радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Пение всеумиленное приносит Ти, преблагословенное, весь род христианских видящий Тя, яко всесильная молитвенница за весь мир. Ты же, Богородица, с юных лет молитвы приемлеши, и моления немощных старцев и старец не презираеши, и юных на добрые дела ко спасению наставляеши, старцам же о сторон их переселении в жизнь загробную напоминаеши. Сего ради моляще Господа о даровании всем нам памяти смертная, взываем Ему «Аллилуйя». Светило назидательным и светозарным в нашей греховной жизни учение Христа Спасителя о жизни будущего века является. Ты же всемилостиво возгреваешь и в сердцах наших благодатное желание от грехов покаянием очиститься и добрыми делами жизнь свою украсить, радующе Твоему о нас попечению, еже получите нам вечное спасение, со слезами умиления взываем Ти. Радуйся, израдная любовь к старцам немощим являющая, радуйся верным людям, хотящим житие свое во благочестии скончати, всеблагая помощниче. Радуйся, престарелых родителей, детьми своими оставленным, под кров свой честный приемлющая. Радуйся, таковых жестоких чад, не брегущих о старцах своих, грозная наказательнице. Радуйся,
о страшном втором пришествии Христовом, всем нам напоминающая. Радуйся, о душах представшиеся верных рабов Божьих, молитвенница теплая. Радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Благодать Божественная явно пребывает в Твоей чудотворней иконе, достойно и праведно в утешении наша стена нерушимую именуемую. Изливающей перед сей иконой свои радости и печали молим Тя, Мати Господа нашего Иисуса Христа, не остави нас своим заступлением, да благодарно к Тебе взываем Господу. Аллилуйя! Поющее Твое мощное предстательство за весь мир, воспоминающее чудеса, явленное Тобою через святую икону, Твою стену нерушимая, молим Тя, заступница усердная, буди стране нашей непрестанная помощница, умоли Сына Твоего, исполняющего моление Твоя, водворите во всем мире желанный народами мир, да все благодарно восхваляют Тисице. Радуйся явлением Сына Своего и Его воскресением обрадованная. Радуйся в бессмертном устении Твоем, душу Твою радостно в руце Его предавшая. Радуйся, пастыри добрых, на их крестном пути укрепляющая. Радуйся, проводящих иноческую жизнь, незримое поможение. Радуйся, храм сей и молящийся в нем, благодатью своей охраняющая. Радуйся, Отечеству нашему, неизменной по крови и стена нерушимая. Радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. О Всепетая Мати Господа нашего Иисуса Христа, прими ныне сие малое моление, огради нас от грехов и всякие скверны, избави от находящих на нас бед и нужд, сохрани от уныния, отчаяния, клеветы человеческой, болезни нестерпимых, да молитвами Твоими, ставши на путь спасения вечного, благодарно воспеем Сыну Твоему. Аллилуйя! О Всепетая Мати Господа нашего Иисуса Христа, прими ныне сие малое моление, огради нас от грехов и всякие скверны, избави от находящих на нас бед и нужд, сохрани от уныния, отчаяния, клеветы человеческой, болезни нестерпимых, да молитвами Твоими, ставши на путь спасения вечного, благодарно воспеем Сыну Твоему. Аллилуйя! О Всепетая Мати Господа нашего Иисуса Христа, прими ныне сие малое моление, огради нас от грехов и всякие скверны, избави от находящих на нас бед и нужд, сохрани от уныния, отчаяния, клеветы человеческой, болезни нестерпимых, да молитвами Твоими, ставши на путь спасения вечного, благодарно воспеем Сыну Твоему. Аллилуйя! Ангел-предстатель, послан бысь от Бога к Тебе, пречистая, благовестите Тебе радость и мирную, яко зачнеши от Духа Свята во утробе Твоей Бога Слово Спасителю мира. Мы же, ведущие исполнение сего благовещения, веруем, яко Господь Тебе преблагословенное, и истиною нерушимую, и ограждение нас от всякого греха, бед и напастей. Сего ради ублажаем Тебя, Богородице, и радостно вопием. Радуйся, яко Господь с Тобою, и Тобою с нами. Радуйся, яко в Кане Галилейской предстательницу к Сыну Твоему о людях явилась еси. Радуйся, яко омофором Твоим, ширше облако покрываешь верных. Радуйся, яко лентием Твоим слезы страждущих отираешь. Радуйся, яко возведешь руцы Твои в ограждение нас от всякие скверны. Радуйся, яко по глаголу Твоему ныне и присно ублажися.
Радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Избранная всех родов Божьей Матери Царица, перед пречистым ее образом, нерушимая стену именуемым, благодарственная хвалебная песня приносим Ти, благодатная. Ты же, яко имущая силу непостижимую и любовь несказанную, от всех бед и скорбей сохрани, да зовем Ти. Радуйся, Богородица, стену нерушимая, заступница наша и утешение. О, благодатная Владычица наша Богородица, Преснодево, прими от нас сие благодарственное хвалебное пение и вознеси ко Творцу и Зиждителю нашему теплые молитвы за нас недостойных, да простит Он милосердный нам все грехи наши, помыслы лукавые и нечистые, дела скверные. О, Госпоже Пресвятая, умилосердися и не спасли дар покоя мужду потребе, болящих исцели, скорбящих утеши, заблудших вразуми, охрани младенцы, воспитай и научи юные, ободри и настави мужи и жены, поддержи и согрей старые, буди нам везде и в жизни сей вечней стену нерушимая, избави от всех бед и напастей и от вечного мучения. Да все воспеющие Твою материнскую любовь восхваляем всем сердцем Сына Твоего, с Отцем Его и Святым Духом во веки веков. Аминь.